Good afternoon, ladies and gentlemen. We continue our work at the Gaidar Forum, and now we start our session that is called Social Responsibility of Big Business. We will explore the effects and the impact that the pandemic had on the big business. And we'll also talk about cooperation between big business and regional authorities. And we have the following speaker, we have the CEO of Gazprom, Mezhregiongaz, Sergey Gustov. Thank you very much, dear Mr. Gustov. We have the governor of Irkutsk region, Igor Kobzev. Mr. Kobzev, thank you for joining us here today. We also have the governor of the Astrakhan region. Glad to welcome you all here. Mr. Babushkin, the question is to you. 2020 was quite a challenging year for the entire country, and coronavirus, the lockdown, the pandemic, these are the key words of 2020, and all industries and all regions have been more or less impacted by the pandemic, and I think big business felt the brunt of this pandemic. Mezhregiongaz is the company that ensures gas supply into the regions. Your company, your business has been impacted by the pandemic. Tell me more about it. And let's talk about social responsibility. You will keep hearing this word combination over the course of our session today. So has big business changed its attitude to corporate, to social responsibility? And what projects did you plan to implement? Or what projects do you have in your pipeline which are ready for implementation? We'll talk about this today. Good afternoon, ladies and gentlemen, and I'm delighted to welcome all of you here. Regional gas suppliers and gas distributors, which are part of Gazprom Mezhregiongaz, are part of the life insuring infrastructure in our country. Надежность газоснабжения потребителей Российской Федерации. Наша компания поставляет природный газ предприятиям, таким ключевым отраслям экономики, как электроэнергетика, металлургия, нефтехимия, агрохимия, цементная промышленность, электроэнергетика и, конечно, потребителям коммунального бытового сектора и населения. Безусловно, 2020 год был непростым, и второй квартал начался конечно, с перестройкой работы всех компаний, мы начали оперативно перестраивать работу под реалии времени и связанные с развитием новой коронавирусной инфекции. Весной года этого, 2020 года, многие эксперты прогнозировали стагнацию промышленного производства, может быть, снижение серьезного газопотребления. Хочу сказать, что сегодня, подводя итоги 2020 года, могу констатировать, что мы прошли все-таки это 2020 год стабильно. We delivered fairly stable performance in 2020, and we did not see a considerable dip in gas consumption across Russia. Some consumers reduced their gas consumption. Electricity producers did the same. But we all remember what Q1 of 2020 was. We had very warm winter, and average temperature on the territory covered by our gas distribution network было плюс 3 градуса, выше 3 градуса, и 3 degrees above the average. This is why gas consumption by retail consumers and energy producers was impacted by that. Agricultural industry and petrochemical sector actually consumed slightly more gas than they normally did. And looking at gas consumption in 2020, I have to say that Russian industry
was working in a very stable way. At least gas consumption did not reduce. That means that Russian industry keeps working. I think we all have to face certain restrictions regarding the lockdowns. Постановление правительства 424, которое было рождено 2 апреля 2020 года, которое изменяло порядок предоставления коммунальных услуг собственникам многоквартирных домах и частных жилых домах, которые мы не могли отключать за неуплату за газ и не могли начислять. Under this decree, we could not disconnect retail consumers from gas distribution network for non-payment, and we could not come up with penalties for non-payment. Of course, that had a certain negative impact upon our financial situation, but we realized that was a necessary measure. And our regional gas distributors found other ways of тесно сотрудничали с руководителями субъектов Российской Федерации, договаривались о реструктуризации, о других формах оплаты, шли навстречу теплоснабжающим компаниям. И хочу сказать, что в данном случае сработали такой единой командой вместе с корпусом губернаторов, правительства регионов, и сработали очень совместно в этих сложных условиях. Несмотря на ограничения, связанные с новой коронавирусной инфекцией, в 2020 году мы смогли выполнить все планы по газификации регионов Российской Федерации. Вы знаете, какое сейчас большое внимание уделяется этой программе. И в мае же 2020 года родились известные поручения президента Российской Федерации, которые мы сейчас реализуем для создания равных условий для всех жителей Российской Федерации в части пользования простым экологичным дешевым Объем инвестиций в 2020 году в рамках программы газификации стал рекордным. Это 56 миллиардов рублей в газификацию регионов Российской Федерации. Это почти на 22 миллиарда рублей больше, чем в 2019 году. Мы обеспечили условия для газификации порядка 80 тысяч новых потребителей и 410 котельных. 410 котельных, ранее работающих на других видах топлива, в 2020 году переведены на природный газ. Газ подведен к ряду населенных пунктов в Приморье, на Сахалине, в Хабаровском крае. И благодаря этой программе получили возможность подключиться к газу и новые такие для нас новые регионы, как Дальний Восток. На особом контроле территория, опережающая развитие в Дальнем Востоке. В Амурской области, благодаря вводу нового газопровода «Сила Сибири», мы приступили к газификации Амурской области, и в конце 2021 года продадим, например, газ на космодром Восточный. Также проект большого государственного значения в сентябре этого года, в смысле 2020 года, мы обеспечили подачу газа на центральную водогрейную котельную города Воркуты. И много важных проектов. В центральной России приступили к широкомасштабной газификации Карелии. Много важных и нужных объектов на Кавказе. Ленинградской области, например, газифицировали город Приозерск, и последний крупный районный центр Ленинградской области на котельный поступил природный газ. Но еще 2020 год был посвящен тому, что мы обратили внимание на пожелания губернаторов субъектов Российской Федерации для формирования новой программы 2021-2025, которая определит наше развитие на будущие пятилетку. При формировании этих планов учитывались несколько факторов. Прежде всего, мероприятия по реконструкции, техническому перевооружению так называемых запертых ГРС, в зонах уже газифицированных, там, где требуется все больше и больше природного газа. Внедрение новых и, собственно, больше упор на газификацию сельских населенных пунктов, опять же, для выравнивания условий проживания в селе и в городе. И
большое внимание внедрению безопасности при использовании газа в быту применением, например, включающих автоматических устройств. В 2021 году на 21-25 были разработаны по предложениям губернаторов и подписаны до конца 2020 года губернаторами субъектов Российской Федерации, председателем правления Алексеем Борисовичем Мелевым. Хочу сказать, что это у нас получилась очень мощная, амбициозная программа, которая стоит для «Газпрома» на ближайшие 5 лет 526 миллиардов рублей. И эта программа позволит нам построить порядка 24 тысяч километров газораспределительных сетей. Природный газ поступит в 3632 населенных пункта в Российской Федерации. Новые газовые сети — это не просто много километров газопроводов, комфорт сотен людей, это прежде всего и развитие промышленных предприятий, развитие новых сельскохозяйственных предприятий, обеспечение топливом новых социальных учреждений. Именно такая главная цель программы газоснабжения и газификации регионов Российской Федерации. При этом программа 21-25 носит ярко выраженный социально-ориентированный характер. И, в частности, самое пристальное внимание, уже говорил об этом, будет уделяться газификации сельских территорий. Я думаю, что Игорь Юрьевич не даст соврать, там газификация Астраханской области, прежде всего, направлена на газификацию сельских территорий, отдаленных населенных пунктов, и там, где, собственно, больше всего, наверное, и есть потребность у людей в природном газе. Я бы хотел сказать, что программа 21-25, она будет составной частью десятилетней программы, в соответствии с распоряжением президента Российской Федерации, технически возможную газификацию «Газпром» должен закончить в 2030 году. И это решение президента очень важное. Мы взялись за него, и понятно, что Россия это во многом северная страна, кому как не нам, россиянам, пользуются технологическими преимуществами природного газа. И уверен, что в ближайшие 10 лет пойдут вот по таким знакам газификации регионов Российской Федерации. А чтобы было понятно, сейчас мы работаем и каждый день подключаем новый населенный пункт. А в рамках программы 21-25 мы в день должны подключать 2,5 населенных пункта. В день прошел, 2,5, то есть за 2 дня 5 населенных пунктов должны быть подключены к природному газу. Этот темп мы уже набрали, и это наш ответ пандемии. In 2 days. Прекрасный ответ пандемии. Это так легко с вами поговорить, хотя я понимаю, что, конечно, это ежедневная кропотливая работа, огромное количество людей, и вы уже неоднократно обращались к регионам, и несколько пассажей уже сделали в адрес глав субъектов федерации. Игорь Иванович, позвольте вам сейчас предоставлю слово. Конечно, от пандемии мы нам никуда не уйти. Во-первых, я хотела попросить вас последние данные по ситуации с коронавирусом сообщить нам. Продолжает ли оставаться там тревожность, какова сейчас обстановка? И Сергей Владимирович в своем выступлении говорил о планах и говорил о программах, которые длятся несколько лет. Но, конечно, не мне вам рассказывать. И, например, вашего региона мы понимаем, что не всегда взаимодействие крупного бизнеса и ответственности крупного бизнеса — это плановая работа. Иногда случаются, к сожалению, такие трагедии, чрезвычайные ситуации, когда эта помощь нужна здесь, сейчас, оперативно. Помощи много не бывает. Я, конечно, про Тулун говорю. Трагедия, в общем, за которой следил и продолжает следить, да, чуть ли не весь мир, и это совершенно без преувеличения. И мне, конечно, интересно ваше мнение как главы региона и в этом направлении послушать, потому что, повторюсь, да, когда это плановая работа, это понятно, есть план, есть сроки выполнения, не знаю, отчетность, некая этапность, да, когда вот такие ситуации случаются, все гораздо, приходится принимать оперативные решения, просить помощь или откликаться
you have to apply for assistance. Расскажите, какова сейчас ситуация? Tell me what is the situation there? Because we are interested. We are interested to get an update on coronavirus. Please tell us about Tulum. Достигаем те договорные отношения, когда программа газификации Курской области должна лечь на стол, подписаны двумя руководителями, в ближайшие там, несколько лет должны сдвинуть свертые точки. К сожалению, 9% газификации Иркутской области говорят о том, что нам нужно опережающими темпами работать для именно той территории, которая сегодня в этом нуждается. У нас единственный на сегодня ресурс – это энергетика, и когда будут альтернативные источники, тогда можно возможность комбинировать. Но это в том числе, когда мы имеем соответствующие месторождения газа, большие, и в том числе для привлечения инвесторов, то, что мы с вами говорим, это конкурентоспособная такая часть, когда для Иркутской области очень важно. Если, отвечая вот на ваш вопрос, я думаю, что мы в первую очередь заинтересованы в том, что вот именно соглашение о социально-экономическом партнерстве в условиях эпидемии нас объединили. In making sure that we все крупные компании, которые работают на территории Иркутской области, неважно, это в сфере добывающих полезных ископаемых, или это все-таки какие-то в лесной отрасли, они все объединились. И я даже посыл такой не давал. Вот, мы в марте месяце встретились с компанией «Русал», Олег Владимирович сам приехал, предложил построить 3 инфекционных корпуса, сегодня они работают, они введены в эксплуатацию. Мы их вместе открывали, и для жителей это очень-то условие, когда действительно и система мониторинга, я имею в виду состояние человека, больного пациента, да, и система лечения, она выстраивается по тем протоколам, которые имеются в Минздраве. И мы видим сегодня, что действительно это нужно и востребовано, и никто, к сожалению, не просил, это даже к счастью не просил, а это пришло само. Я думаю, на этом примере пошли все компании. Это компания «Иркутская нефтяная компания», где она возводит соответствующие серьезные инвестиционные проекты. Оно пришло и сказало, что мы готовы также по этой технологии, с учетом социального партнерства, построить еще один инфекционный корпус для лечения внебольничной пневмонии. Но сегодня мы тоже его сейчас планируем ввести в январе месяце в эксплуатацию, и там будут проходить лечение более 100 человек. То есть проектная мощность на 60, но мы вот используя опыт вот первых компаний, то есть «Русала», мы увеличили, то есть достигнутое квалифицированное лечение больше человек, которые сегодня нуждаются. Если брать дальнейшую компания «Полис», она работает в Бодайбекском районе, там только воздушное сообщение, и мы понимаем, что перелет даже тяжело больных, это очень, ну и в том числе нагрузки, нам интересно, чтобы лечение проходило там. Она тоже внесла свою лепту, в том числе закупила дорогостоящее диагностическое оборудование, сегодня тоже вводится в эксплуатацию в районной больнице. И это не только в этом, и средства индивидуальной защиты, лекарственные препараты тоже не просили, сами пришли, самостоятельно предложили свои услуги. И, конечно, для жителей все равно, кто им помогает. Крупный бизнес, администрация или правительство Иркутской области, для них важно, чтобы сегодня квалифицированное лечение было доступно всем, и жителям северных территорий, юга, запада, востока. Я вот здесь написал очень много. Я могу всех их назвать, да, потому что, ну, это правильно будет поблагодарить с помощью вашей программы, с помощью вашей программы, те компании, которые сегодня работают. Это группа «Илина». Я уже сказал, что она сегодня вот, в рамках вот такого социального партнерства дополнительно приобрела средства индивидуальной защиты. Тоже для северных территорий, тоже она проводит работы по введению в эксплуатацию серьезного инвестиционного проекта, картонной фабрики, которая будет обеспечивать не только Россию, и выход на международный уровень. Это компания «Русский лес». Сегодня они первые
первыми открылись на северных территориях изготовление средств индивидуальной защиты. То есть масочные, не нужно ездить вот это покупать, и оплата этой маски стоит не больше 3 рублей. They set up production of face masks right there, so we don't need to travel anywhere to buy it. It is now available in our region. Все мы помним, когда это все началось, как все носились по-другому, не скажу, разыскивали маски, поэтому для этого тоже потребовалось какое-то время. Они стоили у нас по 30 рублей. И требовать обязательного масочного режима, это было просто неправильно. Потому что люди сразу воспринимали это на то, что кто-то хотел заработать. Мы ввели обязательный масочный режим уже позже. Когда мы понимали, что уже налажено производство, цена стала там. We obligated people to wear face masks. And after these masks have become easily available in our region, so that people would no longer think that we were in fact trying to rip them off. We didn't. And I think this situation itself forced people to reconsider their approach to their own safety. And some people are wearing masks because everyone realized that this is a serious disease and people are dying from it. К сожалению, нет уже с нами, имели летальный исход, это 65+. Все. То есть пока мы не научимся лечить старшее поколение, дорогостоящими лекарствами, антиковидной плазмы, другими там протоколами, которые сегодня, ну или обыкновенные лекарственные препараты, мне кажется, вот здесь и нужно находить. Как только вот это пройдет, ситуация, тогда мы можем самоизоляцию старшего поколения убрать, но сегодня самоизоляция находится. И мы видим, что как бы там ни было, они боятся. Просто страх не придет уже. Человек, который там в поликлинике, и здесь уже цифровой контур должен быть, электронное взаимодействие пациента или там, житель поликлиника, там, больница, это должно быть. Мы сегодня над этим работаем. Сейчас пойдет вакцинация, а это тоже очень важно, как электронную очередь нужно соблюдать, чтобы не было стекоговорения там. Вот, организационно это очень тоже такой новый момент, который нам нужно и просчитать, и видеть, и доступно сделать, чтобы это были... Допустим, прививочные кабинеты во всех лечебных учреждениях. Может быть, посмотреть другие сегодня общественные здания, которые сегодня находятся на таком закрытом режиме. Может быть, мы будем там использовать дополнительные дворцы спорта. Да? Для того, чтобы вот эта доступность была, чтобы люди не ездили там из одной части города в другую. И вот эта вот миграция, она должна быть наиболее минимальной. Ну и здесь, конечно, я хотел бы здесь еще добавить, у меня фармасинтез, то же самое, планировать возвести серьезный завод по изготовлению субстанции для лекарственных препаратов, и мы договорились, что они будут в том числе за счет инвестиций строительства завода лекарственных препаратов. Для Сибири и Дальнего Востока очень важно, чтобы вот этот вот элемент доступности и, может быть, эффективного, я имею в виду, в плане финансов, эффективного использования их, в том числе лечения ковидом, востребованы. Как бы мы ни хотели, там мы все равно ищем нездравствующиеся способы использовать вот эти методы лечения новые, мировой опыт, может быть, наш опыт. И мне кажется, здесь для Иркутской области это очень важно. Но если брать в целом по пострадавшим территориям, ну, ситуация, она, как вам сказать, она идет к лучшему. Сегодня мы видим снижение вот этой такой серьезной агрессивности. То есть, если я приезжал год назад, я встречал агрессию со стороны жителей. Сегодня радость. Мы действительно люди видят, что да, не просто в условиях эпидемии, с учетом того, что в пятимесячный срок там возвести 6-8-этажных многоквартирных домов, возвести индивидуальное жилищное строительство. Проблемы там есть с трехсторонними соглашениями, которые заключили жители еще в 2019 году подрядной организации, которая не имела ресурсов.
И сегодня они стоят, забрав половину денег уже у жителей. И мы вылезаем в этот хозяйственный процесс, заставляем подрядчиков делать то, что они обещали сделать по договорным отношениям. Но в целом, ну, как я уже докладывал президенту, и вот 5 января, я сказал, что эту ситуацию в этом году мы завершим. И мы дальше пошли. Вы заметили, что мы от наводнения пострадали граждане от близко расположенного грунтовки. Мы провели сегодня обследование более 2000 домовладений, непригодных для проживания. И президент пошел навстречу, но мы пятилетнюю программу эту создали. Сегодня мы переселяем, в том числе мы по своим данным 556 семей, получит жилье. Вот уже идет заселение, прием. Да, есть там моменты, когда связано там, со строительным, это везде так было. Но наша задача, чтобы эти дома были комфортны для проживания. Жители благодарны. Нижний Удин, вторая территория, она может быть и так слышна, как Тулун, да, но там тоже своя история, там исторически сложилось, что водоотведение, водоснабжение было проблемой. Вопросом. И вот эта чрезвычайная ситуация, она просто обнажила все, что есть. Она как вывернула наизнанку. Здесь мы сегодня приступаем, у нас более там, 700 миллионов рублей, мы выделяем полностью на водоснабжение самого города. Там ситуация с энергообеспечением, мы с канализацией. Но мы эту систему, вот именно подходы, изменяем город, будет уже другого. Когда все коммуникации, когда канализационно-чистые сооружения будут новые, самое главное, что жители доверяют и верят. Мы говорим, что нам немножко потерпеть нужно, но в любом случае мы эти ситуации все дожмем. Президент говорит, дожмите и сделайте так, чтобы людям было не только проживать, но и, наверное, использовать все вот эти ресурсоснабжающие организации именно в том виде, которое хотелось бы жилье, вернее, жители получать. Тепло, горячая вода, свет, это все, что необходимо для наших северных территорий. Но и так тоже бизнес заработает. Если брать Тулун, мы хотели спасибо сказать и школу, которую построила Роснефть. На 1275 мест, мне московские коллеги даже заведовали, слушайте, даже в Москве такой школы нет. А для ребят, вот с этой глубинки, для жителей, которые там натерпели столько, для них это такая разница. Эмоции просто переполняли всех. И там, когда девятиклассник провел всю делегацию, сам рассказал, что в каждом кабинете. Представьте, девятиклассник, его никто не учил, он все рассказал. Здесь вот это, вот здесь мы сделаем это, здесь будет свой кружок. И я неоднократно приезжаю, мне просто иногда бывает, поругаюсь и покритикую, зайдешь в школу, там совершенно другая установка, аура, все лучше. Там девятиклассник, да, Газпром компания, Газпром сегодня вводит на Ледовый дворец. Шикарно. Вот то, что там сделают, не каждый город сегодня сможет, но это имеет. Сегодня они действительно на начальном этапе покритиковали, сегодня они, в общем-то, нарастили и ресурсную базу, и техническую. Мы думаем, что мы обязательно в ближайшее время откроем Ледовый дворец, а для жителей это очень важно. Если это для территории компании «Русал», выездную базу, мы там дополнительно включаемся, все-таки будем делать такие спортивные сооружения плоскостные для того, чтобы вот эту точку роста спортивную там завершить. Ну, это если брать то же самое в Нижний Удинский полюс. Сегодня возводит, ведет уже, начинает строительство плавательного бассейна. И вот на этих всех моментах я могу еще тысячу там говорить, там разжирные, да, когда вот президент нас чуть-чуть покритиковал, возводим и служебное жилье, и социальное. Вот в чем хороший момент. Можно построить школу, то работать. И сегодня вот эта часть, когда мы говорим, что вот, пожалуйста, вот условия для проживания, вот место работы, твори, и все сделай. Это, конечно, вообще город будущего. Реально остается только решить привлечением серьезных инвесторов для создания новых рабочих мест,
вот это тоже вопрос с Ростехом сейчас проговариваем, о том, чтобы создать стекольное производство, которое исторически там сложилось. Или, если брать Нижний Удинск, там в свое время, когда строили в БАМ, было, в общем-то, предприятие такого... Back in the Soviet times, строение домиков для тех, кто работает. И оно на всю протяженность этого дома, это предприятие работало, оно снабжало домостроением таким, вот эти участки. Да, сегодня оно в том состоянии, что оно полностью обанкротилось, но инвестор тоже заинтересован, и тот, что президент принял решение 22 года приостановить, вообще запретить перевозку деревьев на территории других государств. Сегодня инвесторы в компании и многие сегодня другие заинтересованы полностью перерабатывать древесины на этих условиях. Для нас это важно, но и мы понимаем, что у нас честная такая территория, когда наводнения, катаклизмы природные, даже те же землетрясения, у нас должен быть свой резерв, где мы могли зимних условиях, неважно, там ли короткое лето, построить новые дома и жители, кто пострадали, спокойно переселиться. То есть все под полуна, Нижнеудинского заставил нас чуть-чуть по-другому смотреть. А так, конечно, поблагодарить хотел всех, кто в непростое время, начиная с 19 года, видите, у нас все по худшему варианту шло. 19-е честное, 20-е эпидемия, тут еще накладывается землетрясение, все-таки стрессовая ситуация есть. У жителей сегодня вот именно фактор того, что идет строительство, неважно, здесь вводятся дома, строятся дороги, но стабилизируют ситуацию, население правильно уже по-другому смотрит. Ну, для вас лично это тоже новый опыт, потому что, если не ошибаюсь, с декабря 2019 года, по-моему, вы возглавляете, и тоже, получается, год такой очень был насыщенный, и всегда эти моменты, да, такие легкие, хотя, как заму главы МЧС, решать здесь, наверное, все-таки население. Население то, что оно сейчас испытало, вот, знаете, вот этот стресс, терпение, понимание и доверие, наверное, вот дает население. Вы сначала уже помните, как было и как реагировали в том же полуне люди. Ну, я на себе это испытал, я понимаю, какая агрессия была, и когда сегодня говорят, ну, приходят, конечно, есть единичные случаи, где-то там у нас были 240 дел находится в суде, потому что мы понимаем, что все это нужно подтвердить, потому что люди приходят, документов нет, и здесь прокуратура вместе работает для того, чтобы, ну, и оказать помощь жителям, если они имеют эти. Ну, и там у нас очень много отказов. Уверена, справитесь. Игорь Юрьевич, позвольте вам предоставить слово, как, например, Астраханская область реализует ту самую взаимодействие крупного бизнеса и та самая социальная ответственность, насколько сильно и в каких отраслях повлияла пандемия? Хотите, безусловно, пандемия повлияла у нас на все сферы лошадей и жизнеобеспечения. Мы не исключение. И прошлый год нас всех заставил научиться и работать по-новому, искать новые подходы. Безусловно, в полной мере мы ощутили поддержку крупного бизнеса и, в частности, применительно к нашей области. Это, безусловно, и компания «Лукойл» и «Газпром», «Газпром» компания. Это те крупные компании, которые в период, когда непонятно было, каким образом нам, как уже Игорь Иванович сказал, каким образом нам обеспечить население защитными средствами, как нам перенастроить так свою медицину, чтобы у нас медицина была обеспечена всем необходимым оборудованием. Элементарно мы не понимали, и каким образом нам укомплектовать наше медицинское учреждение кислородом, обеспечить медицинскими препаратами. Очень важный вопрос стоял о защите наших медиков, обеспечении их защитными средствами. Первое мое приближение
к тем условиям, в которых необходимо было работать нашим лидерам, показалось, что по математическим счетам средств индивидуальной защиты хватит на две недели. Поэтому мы призвали наши организации, работающие на территории Астраханской области, и они очень быстро и оперативно перепрофилировали свое производство, стали выпускать защитные маски и защитные халаты, которые мы сразу же запустили в процесс оказания помощи людям, пострадавшим от COVID. To those people who have been affected by the COVID-19. Социальная ответственность бизнеса в этот период непростой период она проявилась в полной мере. Но вместе с тем я считаю, что на территории нашей области и в целом крупные компании проявляют свою социальную ответственность и участие в жизнедеятельности региона в различных программах. Безусловно, я очень благодарна компании «Газпром», которая реализует программу «Газпром детям». Мы сегодня имеем возможность в течение 2019 года было куплено 50 спортивных мы, несмотря на все сложности, связанные с пандемией и ограничениями, ближе к середине прошлого года смогли ввести в эксплуатацию «Ледовый дворец», который сегодня суперпопулярный. У нас с 6 утра до 11 вечера полная загрузка. А вы понимаете, да, что для жителей Астраханской области лед – это просто, по подарок судьбы. It is also of crucial importance to us. We've signed the program until 2025. It will be finalizing a program to finalize gasification of the Astrakhan region. And those northern regions which have been deprived of the gas will be provided with gas. People are grateful, they are looking to see this kind of capability and opportunity. So it is very important to us that in this tough period of time, проявил и ответственность, и настойчивость в том, чтобы эта программа была подписана и соглашение между нашей областью и «Газпромом» было подписано. Отдельно хочу сказать слова благодарности компании «Каспийский трубопроводный консорциум». Consortium company. Автопарк скорой медицинской помощи пополнился большим количеством автомобилей. Мы получили большое количество школьных автобусов. И сегодня мы детей имеем возможность, когда в период, когда ограничения по передвижению не существуют, мы имеем возможность детей возить централизованно и максимально обезопасить их от возможного заражения. Ну и компания «Лукойл», безусловно, The Lukoil company is yet another strategic partner of ours in our region, and they've been involved in landscaping, improving many locations, and again in this very challenging situation have been very helpful. During this pandemic, we have to reconsider our approach. We've built new logistical paths, and help of major companies and all those who have been open willing to help. В очень короткое время произвести все необходимые закупки. Сегодня процедуры, которые предусматривают проведение закупок, они ограничивают нас во времени, в использовании средств, в различных других возможностях. Спонсорская, благотворительная помощь нам позволила нам очень оперативно модернизировать систему медицинского обеспечения и enabled us to upgrade the medical facilities and to provide high-quality medical assistance during the pandemic. If I may add something, please. First of all, I would like to thank you for bringing us snow. We felt that you brought some real winter snow with you. And secondly, both big companies and middle companies have been very helpful, and even the small companies have been helping
and with their car and the hot cuisine and the hot meals. You know, those small companies, limited as they are, and, they are willing to give those hot meals to people, and we've been restricting them, but they've been helping to the medical personnel. It's about their civil position and civil responsibility. And I believe that many of the Russian regions have seen this expression of the civil responsibility. Sergey, I would like to ask you about this five-year-long program. You mentioned about 67 Russian regions have been recipients of this federal program. If I understand it correctly, you've sent some inquiries to the Russian regions. How about some other regions? Does it mean that they're doing just fine since they're not part of the program? Or quite opposite, maybe things are very bad. No, speaking about the 67 regions of the Russian Federation, these are the locations when we have the 21-25 program. And now we have 11 Russian regions when it would be possible to do the 100% gasification. That means in 11 regions of Russia, every resident has a chance to connect to the gas supply facilities. After 21-25 program, we'll have 30 Russian regions, 3-0. By 2025, they'll be gasified. I mean, they'll have a technical capability, including the region of Astrakhan in Leningrad region, and so forth. As for the other regions, like 67-35, we'll finish complete gasification by 2030. There is yet another, some other Russian regions, where they do not have the main pipelines, Highways. After the main gas pipelines have been put into operation in the Sakhalin and Far East, we can gasify the island of Sakhalin, the Kamchatka Peninsula, Khabarovsky, and Primorsky regions. We can build the power of Siberia pipeline. We begin to gasify Amursky region. Реализация газопровода силы Сибири 2 позволит подтянуть единую систему газоснабжения еще субъекта Российской Федерации, которая ныне не входит в перечень 67. Плюс, я, может быть, не очень четко, но есть у нас такой подход еще к газификации сжиженным природным газом, там, где нет магистральной инфраструктуры, мы можем привести сжиженный природный First time we've signed this program of gasifying Irkutsk region, and we're going to streamline quite a big funds to gasify the Irkutsk region. It's one of the new regions which we have in our program. First of all, due to the fact that Gazprom is now developing those new fields and deposits which are located in this region. But газификация может быть сетевая, газификация can be газифицировать может быть газификация сжиженным газом СПГ, может быть газификация сугами, сжиженными углеводородными газами как продукт переработки нефти. Вот эта вот комплексная программа позволит нам к 2030 году обеспечить такой важный показатель 82,9% газификации России, что является 100% возможной технически возможной газификации страны. На самом деле, я поняла, о чем вы говорите, потому что, когда это есть, неважно, какого рода, да, как ты пользуешься этим газом, какой-то газ, когда это есть, мне кажется, это настолько, ну, есть и есть, даже не обращаешь на это внимания, а на вашем примере, да, когда нет, это важно, потому что дело не в километрах, это не в километрах,
что сегодня у нас очень много есть инвесторов. Представляете, мы сегодня вкладываем большие деньги в рекультивацию промышленных площадок, ну, опасных отходов, реально. И это государственные деньги, если брать там Байкальск, Усолье-Сибирск, это миллиарды. И, конечно, мы создаем условия для бизнеса, дальнейших этих промплощадок, чтобы что-то другое. Но создание или подвод газа, это дает для инвестора, но это просто они в очередь станут, и все, потому что у них все будет. У них будет безопасность. Территория. Она будет защищена там, спасателями там, или пожарными службами. Она будет полностью модернизирована. Водоснабжение, канализационно-очистные сооружения, электроэнергетика, газ. И я думаю, это перспективные все равно районы. Все равно бизнес, неважно, это будет Газпром, там, я имею в виду, он все равно туда придет, потому что вклады в федеральные большие вложения, мы должны понимать, что когда-то это должно отыграться и в пользу и субъекта, и государства самого. Спасибо большое. На самом деле, инвесторы увлекательность хотят добавить. Я хотел сказать, что потом внутренний рынок для «Газпрома» — это надежно, это в нашей стране, где, ну, кому как не нам, россиянам, пользуются этим экологичным, технологичным, дешевым энергоресурсами. И, конечно, это очень важный подход для любого инвестора, чем бы он ни занимался. Когда пришел газ, это дешево, надежно, тепло, комфортно и безопасно. Один из показателей деятельности губернатора является создание инвестиционного климата. Is building investment climate to attract investors. And this would be a separate topic and quite a big topic, and hopefully we will have an opportunity to meet again and to talk about investment appeal of the Russian regions. As each Russian region has a big, big range of capabilities, it's a big separate conversation, and hopefully we will have an opportunity to talk about that on a separate note. The time frame for our session is nearing to an end. We've been speaking about the corporate social responsibility. We've been speaking about gasification of the Russian regions, meaning that those numbers which we've seen from Sergey, they tell us that more this program is more and more socially significant. And on this very positive note, I would like to finish up our event. I would like to finish Sergey Vladimirovich Yurevich and you, Sergey Yurevich. I would like to thank all of the attendees who are finalizing our session. The business program of the Gaidar Forum is going on, but our session is over. Thank you.
изменились ли мы? Стали другими? Или остались собой? Принимая время, место, обстоятельства. Главное не остановиться сегодня, чтобы стать сильнее завтра. И знать, мы вместе. И это все меняет. Ваш Газпромбанк.